Утром подъехали коммунальщики. Вместе с ними опять же были э, ну, тетушки непонятного, в общем-то, происхождения, люди, которые представлялись там, говорили, что они защищают коммунальную собственность, и в общем-то начали. Э, организованные действия по демонтажу периметра, перекрытия и так далее. Активисты начали сопротивляться, возникли столкновения. Они не дошли, к счастью, до откровенного там кровопролития, но так на уровне толкотни и нескольких, наверное, ударов все-таки оно было. Ну, милиция там не знаю более-менее корректно выполняла свою работу хотя на наш взгляд она выступала все-таки на стороне именно мэрии потому что позволила помогла машинам загрузиться помогла машинам э, снять блокировку и уехать Был заблокирован вход. Договорились, что открываем один боковой вход. Они начали нас выталкивать, они, коммунальщики, переодетые спортсмены, тетушки, тетушня переодетая. Понимаете, это же не конец, это же Труханову не устраивает такой результат. То есть еще будет попытка разгона. Коммунальные службы, которые убирали здесь разрушенный инвентарь, сложили это все в «КамАЗы» и предприняли попытку вывести. Но это наше оборудование, это наши генераторы, это наши плакаты, это наши палатки. И, естественно, мы препятствовали вывозу нашего инвентаря с Домской площади. С нами в, прямом, в прямое столкновение вступали сотрудники правоохранительных органов, топтали ногами женщин, распихивали, топтали украинский флаг. Ну вот на этом пока все. Им таки удалось увести наше оборудование, но мы не собираемся расходиться. Надеемся, что одесситы сейчас все это увидят, и нас здесь станет намного больше. Я можу зрозуміти розблокування, якщо вони там приймають участь, є наказ але на те, що вони робили тут на площі, я взагалі не зрозуміла. Вони разом з титушньою просто ногами по нас ходили і відтаскували нас, щоб повиїху той КАМАЗ з палетами і з шинами. Щойно е наші люди бачили, як зайшов в мерію Труханов з Форстяком. Руслан Форостяк, людина Котляра, це зам Труханова віцемера, е яка координує дії. Взагалі, тут координують дії розгону майдану. О, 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 о! трогайте его! Нет! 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 Шоу, понимаешь? Да. И смотрю, вот это -то. вывеска. А я говорю, я за голосовал. Это человек, который тоже имеет свои голоса. Это ФСБшник, который работает на Русскую Федерацию. Не знаю, Но мы не ребята. Не Если работает, дайте структуру, суд, Дали уже. Ну прекрасно. А зачем срывать плакаты? Вы их там вешали. Вы же сплавлив... а, дайте, а вот выборы. дайте выборы. Дайте выборы. Дадим, не переживайте. Я не хотел сорвать. Но когда посмотрел, что других мнений не, не, не имеется другого мнения, это неправда. Правда всегда будет. Найдем Митруханова, если что будет не так. Есть закон. Будем стоять здесь. Мы расходиться не будем. Мы не сдадимся. Мы не хотим, чтобы в нашем городе и в Украине вообще происходили такие вещи. Разум и до конца, и душу и тело положим за нашу Украину.